Богиню привезли в ресторан Мой ресторан победил Я просто включила, похвастаться какая красиво Вот этот пиевчан классный и вот Внутри или зашли? Внутри И вы хотите ниже или ниже? Italian sausage, uh spicy pomeroast sauce, and great so nice. Would you like some ice sauce? Tomato bisque soup. Mm -hmm. Pomodoro soup? No. Pomodoro soup. Pomodoro soup. Tomato soup. Tomato soup. We use this word too. Okay. Tomato soup, okay. And um uh, a pizza spicy Huh? You don't, you're not interested in that. Uh, I will, mm, okay, I will short the wreath. Surprise! <laughs> <laughs> I am shocked. And <laughs> beer. And beer, okay. Я сюда пришла из-за этих вот этот Вообще мне не эти блюда. так вкусно. У них все такое тарелка вкусная. Я заглядываю по тарелкам, что люди едят. А вот там, бачите, стоечка, там бар. И там где сидят, это, это, то, тела, я так что села, когда заходила. Сидят, ну не, бухают, ведь Сила моя

the entree. Okay. I have the chicken parmesan. Perfect. A Стивен, right like... yeah. тебе взял вот такое пиво. А как это, Стивен? My beer, what? пепперони. А я пью перони. А мою вкусненькое перони называется. Очень вкусно. Вообще люблю корону. Апатайзер. Такие... Ой, какой хлебчик. Стивен, за The oil, maybe, yeah? Butter. Butter. Клепчик-бомба! Маслечек, да? Mm -hmm. mm -hmm. Вкусно, да? Не пойму, что вкусное. Масло вкусное, чеклетка вкусное. Mm -hmm. Иногда меня спрашивают, как, как, начать, ну, как начать ТикТок, как начать, ну, чаще спрашивают, как снимать видео. Несколько раз было вопрос, как преодолеть, ой, ну, сейчас покажу. Чесночочек, бачу это чесночок. Чёт. А, это что? А, томаты, ой, это вкусно! And garlic, yeah. Короче, спрашивают, как преодолеть страх, когда снимаешь видео. Сейчас расскажу, как я это делала. У меня есть две сестры. Ну, я с ними общаюсь, да, по вайберу. Я их вижу, и в вайбере есть такое окошко, где ты сама себя бачишь когда давай ты видишь оппонента и бачишь себя, как ты разговариваешь. я представила себе, что вайбер, и я разговариваю со, с сестрами. И тогда видео идет легко. До этого я боялась сделать видео. Кто там мои хейтерши это дыблятся жабакурки. Ну, вернее, там самоглавная главная жабакурка. Вот. И она там это да сказала, что что вы посмотрите на ее первое видео. Ну это толстая, во-первых. Это было лет семь назад. И я очень боялась камеры. Вы не представляете, если бы я там говорила, я, наверное, дубли 15 записала, пока я, ну, сказала то, что я хотела сказать. Настолько я стеснялась помидорчик. А вот если хочется а вот так вот раскрепоститься, расслабиться, представьте себе, что вы рассказываете что-нибудь своей подружке, маме, ну, с кем вы близки, сестре. И еще я думала, а все равно это никто не будет давиться. Знаете, видео записываю, думаю, все равно это никто не будет давиться. И, короче, так одна, ну, и, короче, не боялась, не стеснялась, потому что все равно цинку не будет дивиться. Вот так я думала. Сейчас ничего. Вкусные такие закусочки заказал. Это такая закусочка. Ну, аперитивчик. Ждем, пока принесут основное. Я, бы всегда заказала шорт липс Я уже сказала, ты раз. Я еще не пьяна. Пиво целая еще. вкуснялся вкусняха, вкусно, очень вкусно. Прям <реклама> бомбезно, в точку заказал. Лимончик. Вкусно. Я думала, с него сок не польется, он полился. Все, уделяю время мужу. Это на блюдо. А это моя мыска. Это морковка очень вкусная. Вот это мясо очень вкусное. А вот это полента. Опять не помню, как это называется. Вы писали мне, я забыла, как это называется. Опять забыла. Картошка. Ну я люблю это. чикен Пармиджану, да? Да. Чикен yeah. Пармиджану. Курица с пармезаном не вермишель, я сказала. Это очень вкусно. Бачите, это камяска, но... Но разваливается, холодца. Я думаю, его долго-долго варила Прям раз и все. И жевать не надо. Я в карте отвели. Мукбан. Они в каком-то вине его тушили долго-долго. Все, знаменитый, смешного. Нам скучно. Спасибо за внимание так прикольно сидишь, дивишься на эти пары. не закрыла. Дивишься на парочки. Ну, типа приходили мужья, жены. Так видно, где свидания, где, ну, видно, когда там девушка флиртует или женщина флиртует. Значит, Стивен, что такое? Take two. This meal makes her so happy. Loves a short rib. Он сказал, что это делает его очень счастливым, ну, когда мне нравится блюдо. Я уже сказала, когда, если мне что-то нравится из еды, он думает, что он сделал мне самое счастливое что в мире. Ему, ну как бы нравится, когда мне нравится еда, когда он мне уходил. Понял? Своим профессор сказал. Все, будь мол.